Ребят, всем привет, с вами Баджер, это мифические пазлы, сегодня у нас 1 октября на календаре. Вышел новый герой месяца, я этого героя уже поймал, подкачал, поиграл, потестировал. Можно делать полноценный обзор на эту даму. Зовут этого героя Маргарет Первая, хотя на самом деле правильно Маргарет, потому что она на самом деле очень интересный исторический такой персонаж. Советую почитать, чтобы понимать, почему ее называют Семирамида Севера. Вот, и как так получилось, что она одновременно была королевой нескольких стран. Ну, это все лирика. Просто поинтересуйтесь, кстати, интересно про нее узнать. Так вот, Маргарет Первая, Семирамида Севера, это зеленая пятерочка, ГМ, сила 820 хорошая. Что мы имеем по классу? Класс это боец-кавалер, очень удачный класс для конкретно этого героя, герой атакующий. И, как часто бывает, такие герои, они все-таки умудряются выживать на одном хп и потом еще делать грязь хоть в атаке, хоть в обороне. Наверное, лучше этого могло быть только, наверное, ходу горизонта. Но это было бы слишком просто. Зато у кавалеров почти всегда в последнее время много эмблем есть доступных, вот, потому что героев немного выходит под этот класс, под топорики. В общем, ей класс подходит, круто. Две пассивки есть. Первая пассивка — это сопротивление слепоте. Ну, даже не пассивка, а сопротивление. Сопротивление слепоте. Герой обладает врожденной способностью сопротивлять недугам, которые влияют на меткость. Ничего необычного здесь нет. Это работает, это все, что нужно знать. Не так уж часто, в общем-то, мы сейчас в командах обороны видим героев, которые вот реально слепоту вешают. Это в эпоху там фрик всяких. Это было актуально. Сейчас, пассивку эту ей, точнее, врожденку добавили, чтобы было, походу. Есть, да, есть, окей. А вот пассивка у нее называется Королева без короны. Опять-таки, это исторические вещи. Когда этот герой получает урон от особого навыка, есть 50% вероятность того, что заклинатель получит плюс 30% атаки на 4 хода. Работает все очень просто. Если враг ультит Маргарет, то она имеет 50% шанс бафнуть себе атаку на 30%. Это работает именно вот так, именно примерно 50%. Хотя, честно говоря, лично я вот пока ее тестировал, там, полсуток, то у меня больше баф накладывался, чем не накладывался. Ну, вообще 50%, наверное, так оно на длительном каком-то этапе и будет иметь. Неплохая пассивка. По статам, ребят, 781 атака, 756 броня, 1416 хпшек. И это четкий показатель того, что очень сбалансированный герой. Все статы плюс-минус на таком хорошем среднем уровне, без каких-то там излишеств. Качать ее нужно в атаку и в хитпоинты. Это герой атакующий. Если вы будете ставить ее где-то там в защите, а это тоже есть такой вариант, то можно подкачать и броню, хитпоинты, и атака, броня. Но все-таки атака и хитпоинты — это в наше время самый, наверное, такой плюс-минус универсальный вариант прокачки по эмблемам, потому что все эти доты, хидоты, вот они влияют только на хитпоинты. Броня — это чисто урон с камней выдерживается, поэтому по эмкам лучше атаку и сердечки качать. Вот эти вот сердечки прекрасные. Ультимейт. Ультимейт называется подавление железной крови. И ура, скорость маны высокая. Это вам не имхотеп, это вам нормальная скорость маны. Сейчас вообще реалии такие в игре, что все, что даже средние по скорости маны, это уже так, можно, знаете, покрутить носом и подумать, брать это или не брать, но с высокой скоростью маны герои ценны. С элементарно там с отрядом на ману она будет заряжаться с 7 камней. К сожалению, нет зеленого артефакта, который давал бы плюс 2% к набору маны каждый ход, поэтому Маргарет разогнать до 6 камней просто так не получится. Разве только использовать там, в очень редких условиях, там, Одиссея, там, такие вещи, там, короче, рассчитывайте на то, что она будет 7-камневая. Это вот важно. Наносит 220% урона 3 случайным врагам. То есть бьет троих рандомно по 220. Урон небольшой, честно говоря. Окей.
хоть такой. Урон увеличивается на 40% за каждого присутствующего ледяного врага. А вот это уже интересно. Учитывая то, что каждая, почти каждая команда обороны в игре, она старается играть от радуги. А в эпоху там драконов, то и там и по 2 героя синих может стоять, то это очень существенно влияет на урон. Потому что если даже один герой в команде обороны уже есть, или просто в команде соперника синий, то у нас уже 260 влетает по троим соперникам. То есть 3 раза по 260%. Это прикольно. А если, и можете посчитать, да, если это стоит монокоманда, если это монокоманда, давайте посчитаем. 5 на 4, 200, 400. Ой, господи. Там, короче, больше 1000 будет влетать, намного больше 1000. Это уже такой себе будет бить как пряник какой-то. Но это, опять, понимаете, такая, чисто для теста разве посмотреть, как это против моно-синего будет работать. Скорее всего, она будет бить или 260, или, соответственно, по 300. Скорее будет бить по 260 по троим врагам. Все цели, получившие урон, получают на 35% меньше защиты на 4 хода. Она срезает броню целям, по которым попадает, на 35%. И срез этот длится 4 хода. Этот срез перебивается любым другим срезом брони. В этом, кстати, есть и одна из фишек, о которых дальше. Когда вы будете прокачивать уровень ее ультимейта, то, кстати, с каждым уровнем ультимейта вы будете поднимать урон на 10% и срез брони на 1%. Вот. И, соответственно, на артефакте плюс 2 к навыку у вас будет 240% урона и 37, если я не ошибаюсь, да, по-моему, 37 сейчас процентов срез брони. Если эффект снижения защиты развеян, заменен или сброшен, то затронутая цель мгновенно получает 300 истинного урона. То есть, если в команде обороны, в команде соперника, ладно, работает снимашка, или какой-то саппорт, который просто дает баф атаки, баф брони, то враги, те, на которых висит этот срез, они получают 300 pure damage, вот это 300 чистого урона. Этот урон абсолютно ничем не срезается, не блокируется, ни бафами на атаку, ни бафами от сопротивления там ульте а-ля Прометей, ни какими-то щиточками а-ля Троян, там, кто там еще там вешает щитки, там Янус, по-моему, вот эти желтенькие щиточки на снижение урона, они тоже не работают, 300 чистого урона всегда будет проходить. И опять-таки здесь тоже уже есть маленький момент, который можно, чисто по фану реализовывать. После того, как Маргарет ультит, просто использовать еще нашего какого-то бронереза массовика, как вариант, или того, кто будет срезать броню под троим, для того, чтобы своими вот этими срезами последующими обновить, скажем так, статус, который есть на врагах, и дополнительно срезать еще там по 300 чистого урона, то есть сначала Маргарет, потом бронерез-массовик, который наносит свой урон уже в срезанную броню, и еще по 300 чистого он наносит, и сверху там уже каким-то шутером проходить. Короче, вариаций масса, можно работать. Идем дальше. Пробужденная стихия дает всем союзникам стихии природы плюс 10% к шансу крита на 6 ходов. Стандартная стихийка. У зеленых много стихий, таких прикольных бафов на плюс крит, там, плюс на атаку. Тоже неплохо. Это есть, и это для нее чистый плюсик. Давайте дальше мы пойдем на карту и просто посмотрим, как вообще работает и ульта. Где-то я, по-моему, вот сюда я заходил, да? Да, по-моему, сюда я заходил. Возьмем только ее. Никого больше брать не будем. Мана есть, все окей. Посмотрим, как работает. 50% шанс на срабатывание бафа на атаку. Заряжаем сначала с 7 камней ее. И я так думаю, что заодно и посмотрим, как вообще работает ее срез брони. Давайте сначала мы все-таки дозарядим нашу подружку ехидну. Хочу бафнуть атаку для себя. Наверное, вот так вот нам этого хватит. У меня, честно говоря, вот реально больше баф накладывался, чем не накладывался. Вот, и сейчас наложился. Видите, после того, как у нас прилетает ульта, мы получаем плюс 30 к атаке.
Круто, круто. Смотрим дальше. Используем ультимейт. Кто может поставить на паузу, посмотреть, там влетело несколько тычек. Объясняю, если вы будете бить по троим разным персонажам, то у вас будет просто проходить урон по троим разным персонажам. Просто пройдет урон. Но если цель одна, ну или соответственно, если ее удары приходятся уже в ту цель, в которой уже висит срез брони, вот это такой, ну, пиктограмма, кстати, новенькая, давно такой не было, никогда примерно. Так вот, если удар приходится уже в такую ее срезанную броню, то Маргарет сначала бьет, потом, получается, ее срез брони заменяет предыдущий срез брони, который сейчас уже есть, наносится 300 чистого урона, потом она бьет второй удар свой, опять заменяет срез брони, бьет на 300 чистого урона, и потом это делает в третий раз. Поэтому получается, что она как бы и бьет 3 раза, и еще и срезает чистый урон, ну, наносит чистый урон. И получается, что, ну, вполне себе неплохо, если так разобраться. Ну, типа она такой псевдо-мультишотер. В правильных раскладах можно очень сильно ей ударить. А ну-ка. О, видите, в этот раз баф не сработал. Ну и ладно, ничего страшного. Вот вам как раз 50% и есть. Давайте доделаем уже нашу работу. Заберем все-таки себе опыт. То есть я сначала подумал, что это вообще за куча дэмэджа такого непонятного. Было максимально непонятно. Потом все-таки так посидел, подумал, прикинул и понял, что так работает ее механика. На самом деле в игре это, ну, чуть ли не первый герой, в котором наносимый урон и дебафы, они вот настолько пошагово просчитываются, что вот, ну, каждый маленький нюанс ее работы ульты, он влияет на последующий ход работы ульты. Ну, я, честно говоря, не припомню таких героев, которые вот, ну, похожим образом работали. Но нам нужно понимать, что это прикольно. Она вносит дэмэджа неплохо, при этом еще и сама себя бафает. Как эта барышня будет работать против Данте, Сямбы? Да, в общем-то, никак. Она будет наносить урон и срезать защиту. Но Данте от среза защиты может, во-первых, отсопротивляться. А если сопротивление не сработало, то оно просто щитками, естественно, перекидывается на нас. И тут такой момент, что если мы перекинули на себя срез от брони, вот Маргарет, то потом, если мы используем там какого-то бафера брони, снимашку, то мы точно так же потом себе нанесем 300 чистого урона. Поэтому нужно быть аккуратными, чтобы чисто случайно себя не суициднуть. В принципе, я думаю, что можно подводить небольшие итоги, где Маргарет можно использовать. Ребят, Маргарет можно использовать и в команде обороны, и в команде атаки. Нужно отталкиваться, естественно, от гаража каждого отдельно взятого игрока, мутных пазлов. Я постараюсь там с позиции какого-то там больше такого, не новичка, а такого среднего игрока рассуждать. Вот если бы я там играл годик-два, и у меня вроде как и есть герои, но не особо много, то Маргарет это был бы отличный вариант, 100% отличный вариант для команд атаки. Ее можно пихать в очень много разных связок, с ней на самом деле можно прикольных всяких тем намутить. Как минимум, опять-таки, с бронерезом-массовиком можно подумать, как ее обыграть, потому что, ну, чисто нанести 300 чистого урона троим целям, это, ну, ребят, это много. Это на самом деле много, и типа, вот так единовременно это хороший прилет будет по врагу. Поэтому в атаке ее абсолютно точно можно качать. Тем более это ГМ. Я думаю, что как-то загнать его на первую эволюцию, там, поймать 2 ГМа, это, ну, теоретически возможно, без особых там затрат. А это будет плюс баф на атаку. Там 5% это хорошо. Но и точно так же она в команде обороны, я думаю, у некоторых ребят тоже сможет постоять. Постоять сможет и на плече, и поставить может в углу. Наверное, я бы, если ставил ее в команду обороны, то ставил на одно из плечей, а на второе плечо ставил бы какого-то быстрого, естественно, блокиратора. Дальше. В
рейдах, вот этих шахты всех, эти все понятно. На туриках она тоже зайдет хорошо. На какие-то там бюджетные сборки для прохождения ивентов она тоже подойдет, особенно если противоцвет синий будет ивентом, ну, например, там Древняя Олимпиада, то она тоже неплохо подойдет. Конечно, не какой-то там мультишотер, который там 5, 6, 7 ударов делает, но в целом 3, если там много синих врагов будет, то это 3 очень больных удара, и в теории ее можно использовать как героя мультишутера для прохождения ивентов, и даже если совсем у вас бедово с героями для титанов, то можно использовать ее и как мультишутера на титана. Опять-таки, только на синего, естественно, чтобы повысить ее урон, потому что 220 это совсем ни о чем, а вот 260 это уже хоть что-то. Конечно же, там, если даже мы ее будем использовать на мифического титана, то урон у нее будет не какой-то там феерический, все-таки там тот же Автолик, у которого 3 карты по 280, он там какой-то миллион там сможет наковырять, там плюс-минус. Но я думаю, что она тоже при хороших героях-саппортах, она тоже сможет поработать на титанчике. Единственное, что вам нужно помнить, что ее срез брони перебивается, поэтому слот бронереза вы можете по дефолту просто пропускать и брать себе дополнительные какие-то бафы или там стихийный срез или хрупкость. Ну, лучше, наверное, все-таки баф, потому что стихийный срез и хрупкость у нас по умолчанию идут в команду на атаку, а вот парочка дополнительных там каких-то саппортов на баф атаки очень хорошо ей подойдет. Поэтому на мифа и на обычного титана она тоже в целом зайдет. И вообще, если так разобраться, то герой получился очень-очень крепким, очень хорошим, подходящим под множество игровых ситуаций. Он определенно супер универсальный. Я так думаю, что для новичков, для начинающих, там, для среднячков этот герой вообще must have, абсолютно просто все и везде его можно использовать. Там, для более продвинутых ребят, там, я, допустим, ее точно буду докачивать и использовать на войне. Попробую там какой-то тапок не слепить. Ну, понятно, что, скорее всего, она какие-то мои там уже наигранные связки не заменит, но чисто для фана можно будет когда-то ее взять. Она реально очень универсальная, и с ней можно что-то креативное придумать по геймплею. Вот, поэтому мой вердикт это 8 из 10. Это очень классный герой. Это далеко не имба, и даже до 9 ей еще есть куда расти, например, там, поменять бы какое-то сопротивление на более там актуальное, да, ну, это как минимум, и было бы круто, если бы там у нее, например, ходок горизонта был вместо кавалера, ну, это уже была бы 9, но в любом случае это очень крутой герой на твердую 8 такую с плюсиком. Герой подкупает тем, что он герой месяца, относительно доступный, он очень универсальный, он подойдет под большое количество разных игровых ситуаций и подойдет большому количеству игроков. У нее есть задел на будущее, нужно делать эволюции 100%, нужно ждать, когда введут в игру зеленый артефакт, который будет давать на +2 к набору маны за каждый ход, и тогда вообще будет песня. Ну а на данный момент это просто топчик, это прям реально очень-очень топовый персонаж. Повторюсь, Маргарет от меня получает 8. Кто поймал, поздравляю, качайте. Кто еще не поймал и думает, нужно ли ловить, ребят, нужно. Герой хорош. Он пойдет во многих ситуациях. Особенно на войнах я уже жду, когда там будет оставаться на поле там 1-2-3 персонажа вражеских, как она будет просто вкидывать по 3 своих удара в одно рыло, и потом еще по 900 чистого урона там на врагов. Это будет разматывать там вообще, особенно по стихийникам. Ну, в общем, я думаю, что это будет интересный игровой процесс. И на этом все. Вот, на этом все. Вроде то, что хотел, то сказал. Персонаж просто прекрасный. Я рад, что я его поймал. Буду дальше качать. И вам настоятельно советую ловить и качать. Все. На этом все, ребят. Всем удачи. Пишите комментарии. Подписывайтесь, ставьте лайки и все такое. Все. Всем пока. Давайте.